Мамочка, мы есть хотим. Мамочка. Да, девочки, сейчас только переоденусь. Пять минут спустя. Я сняла пижаму, я готова, я красивая, всегда. Мальчики, пойдемте есть. Да, мам, сейчас. Сейчас. Ой. Поаккуратнее, тебе завтра прививку сдавать. Прививку? Прививка это легко, я ее не боюсь. Посмотрим, как ты не боишься. Пойдемте есть. И бежим! Я вперед! Подожди меня! Извини, мама. Да ладно, ничего. Ой, раз, подскользнулась. Мальчики, доедайте и пойдем гулять. Не, мам, мы сами пойдем гулять. Мам, мы тоже хотим сами. Можно? Ну ладно, я побуду дома. Будьте только на площадке или с мальчиками. Хорошо, мама. Все, мам, я доел. Пока. Мы пошли. Меня не забудь! Ладно. Бежим! Да столпились. Я побежала. Беги! Ой, мама забыла твои туфли снять. Нет. Они неудобные, кстати. Ой. Держи. Пойдемте. И, кстати, о заглавного. Хорошо, мама, я это знаю. Я всегда был за главного. Пока они гуляют, я могу еще немного поспать. Ну, девчонки, во что будем играть? Давай я сейчас принесу машину большую. Потом скажу, какая-то игра. Что она затеяла? Не знаю. Эй! Сейчас уже везу. Я поняла, мы будем играть в «Катай машину». Да. Это же игра для малышней. Ну ладно, они маленькие, с ними поиграем. Я первая. Давай, веди. Вообще-то я должна быть пиратом, а ты должна быть принцессой, которая застряла на высокой башне. Ну, это называется «Катай машину». Ну, машину толкать будет ты, а он будет садиться туда. И может наоборот, как хотите. Я пошла. Кордун. Ладно, я побежала. Стой, куда ты побежала? За костюмом. Не надо. Да, я пошла за волшебной палкой. Не знаю. Ладно, сказочная принцесса, пойдем на гору. А где гора? Вон там. Это слишком далеко и высоко. Ладно, я тебя провожу туда. Пойдем. И как всегда я один остался. Ладно, послежу пока за машиной. Ой, как здесь красиво. Ну все, ты будешь здесь одна? Ну ладно, да, иди. Братик, еще я хотела тебе сказать. Ты будешь рыцарем, ты меня спасать будешь. Да? Ну да. А кто будет тебя толкать? Конфета.